Я Парфенова Татьяна, мне 68 лет. Я 1,5 года, даже нет, еще 1,5 года, попала я сюда. Знаете, я не спала несколько лет. Я абсолютно ко всем обращалась. Думаю, ну как мне вот спать? Я вообще могла, знаете, по неделе не спать. Марья Яковлевна мне подсоветовала, говорит, вот гельмонет, вот парень говорил, от паразитов. Вы знаете, ну я взяла, я купила 4 пачки. Я пропила 2, 1,5 месяца пила. Вы знаете, я стала спать. Я обалдела, я много лет не спала. Потом, значит, у меня второй было глюкоферон. Я очень сильно кашляла. Я в больницу попала, года 4 назад попала в больницу. Вышла я оттуда еще хуже. Я кашляла, у меня нашли хронический бронхит и тонзиллит. Вот я из больницы вышла, кашляла, вот вы представьте, ровно полгода, каждую минуту я кашляла. Это было вообще кошмар. И только глюкоферон, вот я потом взяла, вот знаете, выпила, это я вот прям вот недавно, вот в том году, я заболела, думаю, ну это я начну опять кашлять, опять не меньше полгода. Я выпила, вот вы знаете, даже одну не выпила, даже 10 штук не выпила. И я перестала кашлять.